Надо мудро... Разобьет. Снимай на камеру, давай. Разобьет, я да, не морды. Быстрее снимай. Но тебе не будут бить. Просто будешь у них, отработаешь там немножко, месяц-два. Тогда случай. По-человечески. Без забот, старик. Если работаешь? Если есть за что. Ну-ка сними. А он и так. Есть за что. Его цыгане уже ловят, все. Все. А тебя не ловят. Ты им пообещал умножить. Умножитель. Кобыла. Сам ты кобыл. Вот опять он нарывается на пиздюлю. Тебя боится. Я больше нихуя с ним разговариваю. Просто цыгане боятся меня. Сейчас я дам, вот будешь у них жить. Так. Будешь жить. Будешь работать. Ты колобок. Ты так смеешься. Да не, колобок ты. Я не побоюсь. Паш, ты обещался сегодня, но ты нихуя не сделал. На. Ты зажигал. Вот за это ты виноват. Тебя поймают, и ты будешь зарабатывать. 2 месяца. Слышь ты. Серьезно, я говорю. Что, нет? Сейчас я его сниму вообще. Скажи, нет, нет, я не буду. Это правду говорит. Давай, смотри. Ну, снимай, давай. У девка это твой. Это хуёво, что цыгане наёбывают. Цыгане хуёво, кто наёбывает. Давай, снимай, ой. Цыгане хуёво, кто наёбывает. Ренат. Да, ой. А мы будем снять. Ой, я прикурил. Чего ты не снял? Не надо тебе это снимать. Это тебе не надо, да? Я покурю. Ты Люду обманул. Ты пообещал ей жениться на тебе. Сказал, что женишься на ней. Она ж Ташкента. А ты не женился. Познакомь меня, Генка. Познакомь, Ренатка, познакомь. Ты что же с Ташкента, вы ж... Можно тебе? Найдете общий язык. Можно тебе? Знаешь, откуда?